Как Вселенная дает тебе все, чтобы ты достиг своих целей и успехов в жизни? Смотри, брат. Есть такая тема, да, вот Вселенная. Она очень большая и так дальше. И смотри, братишечка. Если ты живешь правильно, если ты живешь честно, если у тебя здоровый образ жизни и у тебя качественные мысли, хорошие, не негативные там. Потому что Вселенная все чувствует. Понимаешь? То есть Вселенная, она все знает, что, как, кто делает. И смотри, если ты качественно живешь, чисто, здраво, она тебя вознаграждает. Она тебе дает силы, энергию, мотивацию работать и достигать своих целей. Еще одно. Вселенная не любит, когда ты сдаешься. То есть она не любит слабаков. Она любит сильных людей, которые не сдадутся и идут только вперед. Вселенная не будет тебе, понимаешь, там тебе что-то давать какое-то материальное и так дальше. Она не дает, она дает все, чтобы ты добился здесь, понимаешь? Так что, братец, хочешь работать от вселенной, ты не должен быть э, зависимый. То есть от этого мира ты не должен быть зависимый ничем. Ничем, мой братец. Не, не работай, ни не деньгами, ни алкоголем, ни еще чем-то. Если ты хочешь здесь чего-то поиметь, достичь всего своих целей, всего, ты не должен быть зависимым. Ты должен быть чистым, брат мой. Вселенная дает сильным людям, качественным людям. Она все, она все видит, брат мой. И когда ты живешь честно, да, вот никого не обманываешь в жизни живешь честно, качественно, то есть у тебя все порядок в жизни, она тебе дает, брат, и многое дает. Она тебе даст, пойми, если ты накапливаешь себе энергию. То есть ты не тратишь энергию. Смотри, вот, например, я, да, как там хожу в магазин, я не трачу, я не трачу деньги на пустяк. То есть, смотри, мне Вселенная дала, я почувствовал это, понимаешь? Что мне надо? Мне нужна хорошая еда качественная, понимаешь? Чтобы еще получить от Вселенной. У меня есть деньги, да, я пошел, купил хорошую, здравую, качественную еду, чтобы я не приносил пользу, понимаешь? То есть я не купил алкокала, там, сигарет, там, еще что-то, какую-то херню. Я купил качественную, здоровую пищу, я ее принес, и мне она даст энергию, бодрость и еще от Вселенной. То есть я не приношу никаких денег обществу. Понимаете? То есть это так работает. Смотри, брат мой. То есть это все, что сейчас есть у меня, да, это все э, от Вселенной. Все. То есть я вообще ни в чем не нуждаюсь. Я вообще ничего не прошу ни у кого никогда и не буду просить. То есть я вообще ничего не нуждаюсь, я просто слушаюсь. Мы работаем со Вселенной, понимаешь? Сильные люди работают со Вселенной. Они здесь, брат мой, пойми, они здесь, вот, это, вот земля, да? Вот земля. Они здесь только живут. Понимаешь? Только живут. Но они независимы с землей, бля. Они независимы там, они не будут там что-то употреблять и так дальше. Понимаешь? Вот в чем разница, вот в чем сила. То есть. И смотри, и я не приношу никак, ну, вообще пользы, то есть я не приношу. Она видит, Вселенная видит, то есть что я никакой пользы не приношу. И что мне нужно дать, понимаешь? Мне нужно дать, чтобы у меня было. Потому что я никому не приношу, понимаешь? То есть мне нужно, мне нужно дать энергию, силы, чтобы добиться успеха. Понимаешь, в чем суть? То есть это так работает. Но если ты будешь просить, братец мои, э, какую-то хуйню у нее там материальную, она тебя опустит. У нее есть уровень. Есть уровень. Ты будешь чувствовать, как у тебя уровень растет постоянно. Тебе будет все мерзко. Ты будешь кидать там каких-то ну, деградационных людей. Информацию будешь хорошей. Ты будешь просто меняться. Тебе вселенная будет менять. Постоянно тебе вселенная будет менять. То есть она тебе будет давать все хорошее. Вселенная тебе дает все хорошее. Понимаешь? Если ты работаешь правильно, честно, качественно, то есть со вселенной, она тебе дает все, она тебя возвышает, потихоньку, потихоньку. Ты просто с каждой недели ты будешь осознавать, что э, я лучше становлюсь, мне там все, ну мне вообще все сейчас мерзко. Есть, что сейчас делают люди, там работают, там э, еще что-то делают, там. мне мерзко. Потому что э, ну, все должно быть временно. Мы все временные, все должно быть временно. Но если ты на системе, ты раб, и ну, ничего в жизни не поимеешь. Понимаешь? То есть это так работает, брат мой. Это вселенная, то есть зачем тебе, если ты нуждаешься, правильно? Тебе ничего не дать вселенной. Потому что ты нуждаешься, сила, сила мысли. Понимаешь? Вот смотри, я не думаю, как там денег заработать и так дальше, братья мои. Я не думаю. Я думаю, как получить от вселенной энергии. Я не думаю, как там будет, там у меня там денег нет, блядь. Там и мне похуй на деньги. Оно мне нахуй не нужно. Здесь, здесь если будешь думать про что-то про что-то какую-то там хлеб хочу там еще что-то там девушку, женщину хочу там еще ты будешь здесь в этом мире в этом пойми в этом мире будешь в этом не будешь тебе ничего хотеться вообще То есть, ты будешь не не привязан ни к чему и так дальше ты будешь от вселенной получать импульсы и что тебе будет э, ну что тебе не ну ты будешь от Вселенной получать импульсы, понимаешь? И ты будешь куплять то, что тебе нужно именно, что тебе принесет пользу, понимаешь? От а Вселенной энергию будешь получать, и тебя она возвисит. То есть ты уже не будешь не будешь никакой употреблять хуеты, дружить с какими-то дебилами, еще что-то не будешь употреблять. Ну, вообще, ты просто будешь чистый чистый, ты, ты, ну тебе не хочется там дергать писюн, тебе все мерзко, брат, тебе будет все мерзко, все, все что на свете есть, оно тебе будет мерзко, тебе будет только хотеться перспективы и развития в жизни и все прекрасно, а то, что там употреблять люди, все будет мерзко и ты будешь и его сразу пресекать, видеть, ну тебе рвотный рефлекс просто будет как у меня то есть я вижу как кто-то курит там уже тошнит пьет что-то понимаете что-то пьет понимаете и ну меня мерзко становится то есть у меня отвращение идет полнейшее то есть я, я не смогу понимаете Давайте закроем тему. Я сейчас обрыгаю здесь телефон, все, пообрыгаю и пойду домой. <свят> так что вот такая вот тема, братья мои. Так что работаем со Вселенной. Мы здесь, ну, если мы здесь будем нуждаться в чему-то, поймите, мы нуждаемся. Вселенная видит. Вот мы нуждаемся. Вот мне нужно там, например, там пожрать. Все. Я нуждаюсь. Я буду работать работать, мне вселенная ничего не даст. Понимаете? Потому что я нуждаюсь, я заработаю здесь, там, материально будет что-то заработаю. Она мне ничего не даст. Пойми. Так что не нуждайся ни в чем, и все будет лучше всех у тебя. Брат, занимаемся спортом, развиваемся и в... работаем со Вселенной. Работать со Вселенной – самое лучшее у тебя должен быть коллега. Работать со Вселенной. Вселенная – это твой, твое все, брат мой всех, всем удачи.